Я хочу обратить ваше внимание на два момента, которые очень важные. Дело в том, что сегодня, выйдя из этого зала, все участники национального круглого стола являются носителями очень уникальной, позитивной информации, которую так не хватает нашему обществу. Когда начинаются какие-то Стычки между властью и гражданским обществом, то вокруг этого выстраивается огромная пирамида информации. Когда происходит то, что произошло сегодня, потому что сегодня есть некое завершение той логики, с которой практически э, власть и гражданское общество работали полгода. Вот сейчас есть необходимость каждому из вас, участникам национального круглого стола, э, очень серьезно поработать со средствами массовой информации, особенно в регионах. Здесь, в Киеве, я думаю, все это будет обеспечено. Будут какие-то инсинуации, даже можем не сомневаться в этом. И так и должно быть, это естественно. У нас открытое общество. Тем не менее, вот каждый из вас, носитель этой информации, постарайтесь донести ту логику, с которой вы сегодня здесь участвовали в этом. Логику, когда даже уже подготовленный, сбалансированный серьезный план действий. Рабочая группа, когда заканчивала эту работу, практически приняла, ну, скажем так, его за почти готовый план. Тем не менее, и сегодня здесь нашлось очень много правильных, четких предложений, которые, безусловно, лягут тоже в основу этого плана. Поэтому это нужно вынести сейчас на информационное поле и обязательно на нем хотя бы, чтобы некоторое время побыла эта положительная, позитивная информация. У нас негативной хватает. И второй момент. Дело в том, что инициатива называется «Партнерство открытое правительство». В то же время я хочу, чтобы и вы здесь все участники национального круглого стола, и в дальнейшем понимали, что речь идет в первую очередь не только об открытости правительства, речь идет об открытости все исполнительные власти именно к этому призывают и своими указами, и конкретными распоряжениями и поручениями президент Украины. Поэтому здесь сегодня мероприятие проводится совместно на нашей площадке, на правительственной, но совместно с нашими коллегами из администрации президента и представителями Координационного совета по связям, по развитию гражданского общества, которое создал президент Украины. Это очень важный, тонкий момент, который мы должны учитывать, потому что стратегия, утвержденная президентом, и план, о котором мы сегодня говорим, они тесно взаимоувязаны. Это тоже должно быть подано в средствах массовой информации, что это единая стратегическая линия исполнительной власти в Украине. Спасибо. Спасибо, Игорь Анатольевич. Кстати, я, чтобы мы не забыли, надо давать должное. Сегодняшняя размова и все обговорения. Йдуть в прямій, прямій трансляції, в інтернет-трансляції в онлайні. Всі бажаючі можуть бачити. І ми дякуємо компанії Даман за таку можливість. Ви бачите, що працюють зараз камери протягом нашої розмови. Якщо.